Добрый день, дорогие зрители и читатели Донской государственной публичной библиотеки. На ваших экранах Данил Борисов, а это означает, что вы смотрите наш проект «Беседы у камина». Мы продолжаем экспериментировать с пространством, и сегодня мы в зимнем саду Донской государственной публичной библиотеки. Наш сегодняшний гость – Александр Пелевин, писатель-фантаст из Петербурга, а также поэт и журналист. Александр, здравствуйте. Добрый день. Начать хотелось бы с такого вопроса. Когда вы осознали себя как достаточно известного писателя, это что-то изменило в вашей жизни? Был такой момент, что вы проснулись знаменитым? Я до сих пор не могу назвать себя как-то особо знаменитым. Я не Виктор, не Сорокин, но, конечно же, я стал известнее, чем много-много лет назад. Конкретно такого момента не было. Я бы сказал, что он растянулся лет этак на 5. Угу. Как-то постепенно он нарастало, и я такой, прикольно. Но все же премия «Национальный бестселлер» о чем-то говорит. Да, шорт-лист премии «Национальный бестселлер» — это было очень для меня неожиданно само по себе. Книга «Четверо» так получилось, что она выстрелила, что она много кому понравилась, и она получила шорт-лист премии «Нацбест». К этому году не подготовился, но к следующему осенью этого года планирую издать новую книжку. Скажите, пожалуйста, вы творите в жанре фантастики? Прошу прощения, что перебью, но скорее не совсем. В Википедии про меня написали писатель-фантаст. Но это не совсем правда. Не совсем фантаст, хотя, конечно же, элементы нереальности, элементы мистики есть. Наверное. А вот эта слава писателя-фантаста, она больше помогает или мешает? Потому что, глядя на современную русскую фантастику, всегда хочется спросить, как у людей хватает смелости творить в этом жанре, где присутствуют эльфы-танкисты и шмели-попаданцы. Да, кстати, я очень ценю такого безумного писателя Рыбаченко. Он публикуется, по-моему, самоиздате на сайте таком. У него там безумные книги, там «Пчела-попаданец в тело Сталина» и так далее. Прямо такой дикий поток сознания. Мне кажется, в ряде случаев авторы подобного трэша используют творчество как своеобразного психотерапевта, не знаю. Мне кажется, человек, который посоветовал Рыбаченко писать такие книги, просто молодец и все правильно сделал. Нет, а если серьезно, то у нас есть очень хорошие фантасты, у нас есть очень хорошая фантастическая литература, и на самом деле стереотип про попаданский трэш немножко преувеличен, потому что в основном превалируют все-таки интересные идеи, интересные авторы, и мне кажется, что этот стереотип немножечко коррелирует с тем, что фантастику в принципе не воспринимал как большую литературу. Есть такое, да. Совершенно зря, на мой взгляд. Но это частая проблема. Да, хотя тут трудно сказать, что первое, что возникло первым со вторым, что курица, а что яйцо. То есть изначально трэшовый вариант развития событий в области фантастики, или же такой снобизм большой литературы. Я не знаю. Надеюсь, что, может быть, как-то удастся немножко объединить все это дело. Вы сами из фантастов кого читаете и кого бы могли бы порекомендовать? Я вообще всем и всегда рекомендую книжку Лазарчука и Успенского «Посмотри в глаза чудовищ». Это лучше, на мой взгляд, в принципе, что было сделано в русской фантастике. Это прекрасная книга о том, как поэт Гумилев не был расстрелян в 20-х годах, а обрел бессмертие и в составе организации «Пятый Рим» стал сражаться с нацистами и рептилоидами в Антарктиде. Звучит это, если это рассказывать, дико трэшово, но книга безумно хороша, там обыгрываются такие безумные конспирологические теории, там много-много отсылок ко всей массовой культуре, там очень круто прописанный мир и вообще, то есть опять-таки та же проблема, то есть сюжет звучит в отдалении как трэш, а на самом деле это очень крутая книга, очень рекомендую. Скажите, пожалуйста, а на вас, как на писателя, и на ваш творческий процесс, кто больше всего повлиял из любых представителей медиапространства, писателей, поэтому, возможно, режиссеры, возможно, кино или еще что-нибудь? Я обычно
не люблю это слово, но скажу, вдохновляюсь кино. То есть я люблю кино. Я смотрю кино, и в голове сразу возникает идея, что-нибудь вот примерно что-нибудь такое можно бы написать и описать. И, в принципе, стараюсь писать так, чтобы зритель немножко увидел картинку в голове. Мне кажется, за таким стилем будущее. Дэвид Линч, конечно же, обожаю Дэвида Линча, обожаю Twin Peaks, Mulholland Drive и прочего фильма. Стэнли Кубрик, все его фильмы, Кристофер Нолан. Из литературы это тоже такой большой разброс. Это и Борис Виан, французский писатель, сюрреалист, и Александр Беляев, советский фантаст, и великий совершенно, на мой взгляд, советский писатель и драматург Борис Лавренев, сильно позабытый в наше время, но тем не менее я считаю, что это одно из лучших, что было в принципе в советской литературе. Это поэты Веденский, Маяковский, Гумилев, опять-таки тот же самый Борис Поплавский еще. А такие крупные имена, как, например, Лавкрафт. Да, конечно, я читал ваш роман «4» и периодически обнаруживал в образе моря. Да, там немножко такой, от Лавкрафта есть там. Ну, все мы любим такую вот мрачную хтонь, так что спасибо дедушке Лавкрафту, что он нам ее открыл и вообще придумал это. И да, конечно, Лавкрафт. Еще вот такой вопрос. Очень часто мне его адресуют люди из нашей группы ВК. Все ждали, когда к нам приедет какой-нибудь писатель, чтобы этот вопрос задать. Как вообще живется в России современному писателю? Насколько это почетно или вы ощущаете себя уважаемым человеком? Ну, вообще, конечно же, занятие литературой и более-менее, хотя бы хоть какая-то известность в этой нише, она, конечно, дает некие медийные привилегии, назовем это так. То есть я, как еще и журналист, и как поэт, часто выступающий, вижу, что, то есть, некие медийные привилегии у тебя есть все-таки. Если бы это давало какие-то деньги, было бы еще круче, конечно же, потому что зарабатывать писателям, зарабатывать литературой в России невозможно фактически, если ты как-то не перерабатываешь это в некий побочный продукт, то есть там в всякие там вечера, активности, всякие сторонние проекты и так далее. Журналистские тоже. Ну, то есть писатель должен выходить в медиа, чтобы хоть как-то существовать в нашей стране. Понятное дело, там, если ты ноешь о том, что не получается зарабатывать литературой единый завод, это шутка, если что, но нужно искать какие-то сторонние активности, нужно искать какие-то сторонние всякие способы работать и так далее. Конечно же, просто занимаясь написанием книг, денег не заработать, если ты не Виктор Пелевин, не Дарья Донцова или не знаю, кто еще. И кто-нибудь еще. Когда садишься писать, как понять, что ты именно писатель, а не графоман? Как для себя осознать, что вот то, что ты пишешь, должно увидеть свет, не должно лежать в столе всю жизнь? Для себя абсолютно никак, потому что мы все смотрим на себя, разумеется, через призму своего восприятия. И, это сильно мешает в оценке собственного творчества, потому что как на себя объективно со стороны взглянуть? Есть люди, которые говорят, что могут на себя объективно взглянуть со стороны. Мне кажется, что это довольно трудно. Это потому что, это, во-первых, лукавство, да, потому что, никак на себя со стороны не взглянешь. Ты это ты. Вот ты, и как бы и лучший вариант это использовать людей, которым ты доверяешь, и им какие-то кусочки, какие-то идеи, наброски скидывать. И, выбрав, разумеется, людей, которые говорят: ой, чувак, так круто, да, давай пиши, с расчетом на именно что эмоциональную реакцию, во-первых, и на какую-либо критику, во-вторых. А насколько страшно было впервые выходить на публику, связываться с издательством? Расскажите вообще об этом опыте. Как-то, если честно, даже не особо страшно было. Не знаю, я в принципе люблю выступать, люблю там публику и все прочее. И не могу сказать, что испытывал какой-то ужас от всего этого.
испытывал неловкость, испытывал стеснение, испытывал такое, как мне тут вообще, как тут много людей, а вот страха, пожалуй, нет. Сам процесс проходил так. Я, будучи еще только поэтом, то есть я только выступал со стихами, кстати, тоже в театре поэтов начинал все это дело, и параллельно писал первую книгу «Здесь живу только я». Писал ее очень обрывочно, очень лениво, очень медленно. В общем, где-то за 4 года, наверное, эту небольшую книжку написал. Там еще переписывал долго. А потом так сложилось, что я связался с Максимом Тимоновым из издательства «Пятый Рим». Это очень крутой чувак, с которым у нас оказалось совпадение по вкусам визуальным, по вкусам в книгах и о том, как это должно быть сделано. Он прочитал, заранее сказав, что если мне знакомый отдал книгу моего знакомого, я ее прочитаю, если она плохая, я сразу скажу, что она плохая, так что тут ничего не прокатит. Он ее прочитал, сказал, блин, круто, будем издавать. Я немножко взвыл от восторга. Потом прекрасный художник белорусский Владимир Мироненко нарисовал этого красного Ленина для обложки. И мне как-то понравилось писать прозу и издавать ее. Я решил повторить. Можем повторить. Скажите, а вот эти все образы мистические и в то же время связанные с нашим советским прошлым, откуда они у вас? Даже не знаю, наверное, из советского прошлого, хотя у меня не было особо советского прошлого, я родился в 88 году, я толком не помню Советского Союза, но тем не менее, я же рос на советских книгах. Ну как, у тебя там, ты там ребенок, у тебя целый шкаф книг, книги, как правило, все-таки советские, то есть там тот же Лавренев, всякие энциклопедии, всякие там исторические книжки, ты их читаешь, как-то оно у тебя на подкорке откладывается, соответственно, пока ты живешь эту тяжелую и мрачную жизнь, оно как-то перекликается. А пока ты смотришь Дэвида Линча, возможно, как-то оно в голове мешается, наверное. В ваших книгах я чуть-чуть читал «Здесь живу только я» и полностью прочел «Четверо». Просто не успел дочитать вторую. У вас... Я бы даже сказал, что вы, наверное, пополняете корпус текстов, связанных с петербургским текстом, который Топоров изучал. И очень часто у вас возникает именно название «Ленинград». Да. Вот. В чем, есть ли разница между Петербургом и Ленинградом, вот лично для вас? Ну, разница совершенно очевидно есть, потому что, ну, грубо говоря, Ленинград — это город, который существовал, которым был Петербург в советское время. Это, разумеется, другой город с другими, там, иногда людьми, ну, с теми же самыми, но с другими, вы поняли. Немножко другой архитектурой, ну, с той же самой, но тоже другой, ну, вы поняли. Ну, в общем, я родился в Ленинграде, и для меня это слово символ, во-первых, места, где я родился, во-вторых, города, который пережил блокаду, в-третьих, это наше прошлое, это наша родина. Еще такой вопрос, тоже связанный с топономикой. У меня сегодня география в голове. Насчет Крыма. У вас в романе «Четверо» очень интересно и местами даже прямо такие очень детально выписаны элементы крымского пейзажа, элементы характеристики общения крымских людей. Скажите, пожалуйста, Крым в вашей личной жизни какое-то значимое место занимает? Или вы специально изучали его для книги? Я обожаю Крым, я обожаю там бывать, это мое личное место силы. Вот когда мне там плохо, грустно, когда все в жизни просто задрало вот так вот, я стараюсь, если получается, как-то взять какой-то отпуск и отправиться в Крым, потому что я обожаю Крым. Конкретно в книге «Четверо» это город Белый Маяк, есть прототип, это поселок Малый Маяк под Алуштой. Я вот там провел 2 недельки и был очень рад этому. Еще один вопрос о ваших книгах. Насколько читатель имеет право искать и находить вашу личность как автора в персонажах ваших книг? Или это другие люди, о которых вы просто пишете?
Ну, если говорить о том, что читатель имеет право, он имеет право абсолютно как угодно читать книгу, он имеет право придумывать любые смыслы абсолютно, искать все, что угодно. Потому что эпоха постмодерна Да, вокруг. вплоть до цвета занавесок там и так далее, все, что угодно, как бы. И, разумеется, может быть, в каждом из персонажей как-то заложена какая-то частица автора, потому что автор пишет о том, что он знает, а автор лучше всего знает, наверное, себя. И, возможно, в каких-то диалогах, в каких-то деталях, может быть, там одежде или там жестах поневоле проскакивает в персонажах сам автор. Чаще всего я вывожу персонажей из уже знакомых мне людей, так моих друзей, приятелей, просто беру какие-то их черты характерные, там, не знаю, речь или какую-то интонацию разную, и на основе этого пытаюсь выстроить уже персонажа. Это не значит, что это прямо совсем прототип, но просто вот нагло использую людей для того, чтобы создать персонажей. Напоследок, давайте такой расхожий, наверное, вопрос. 3 совета, которые вы бы дали молодому начинающему писателю. Что делать со своей жизнью и со своим творчеством? Сложно сейчас. Совет первый, самый главный: не бояться вообще ничего, не бояться публичности, не бояться разгромной критики, которая, конечно же, будет, не бояться... Самое главное, не бояться того, что тебя не воспримет тусовочка большой литературы, потому что на самом деле ее как таковой и нет. Первое, не бояться. Второе, работать, потому что именно прозе стоит относиться как к работе, за которую ты садишься и пишешь. То есть есть стихи, когда у тебя там вдохновение в голову пришло, ты сел, наваял нетленку и запостил ее ВКонтакте. А есть проза, на которой приходится работать, и приходится смириться с тем, что это не просто хобби. То есть, если ты хочешь заниматься этим, то это не хобби, это не побочная активность, это то, что это одно из главных твоих занятий. А третий совет, даже, наверное, не знаю, больше читать, потому что писатель растет, когда он читает. Это так. Александр, спасибо вам большое за разговор. Я хотел бы вас попросить, у нас есть ваш роман «Здесь живу только я». Не могли бы вы подписать его? Да, конечно. Спасибо большое. Не за что. С вами был очередной выпуск проекта «Беседы у камина». Мы все дальше от камина, следите, куда мы переедем дальше. До свидания.